6 июня исполнилось 223 года со дня рождения великого русского поэта, одного из самых авторитетных литературных деятелей первой трети XIX века Александра Сергеевича Пушкина. По этому случаю в Верхнеуральском сквере у литературного пера традиционно прошел поэтический праздник «Пусть в каждом сердце Пушкин отзовется». Поприветствовали всех присутствующих начальник отдела культуры и молодежной политики Ирина Халюзина и директор районного краеведческого музея Инна Переродина. Очень рада, что столько собралось ценителей и любителей этого нашего замечательного русского поэта, особенно как много детей знают Пушкина во всем мире. Но большая гордость, что родился, конечно же, он у нас. Я желаю, как, знаете, как говорится, в одном знаменитом выражении его как раз-таки строчки: «Я памятник воздвиг себе нерукотворный, не зарастет к нему народная тропа». Сколько лет, сколько десятков, сотен лет бы не прошло, конечно, тропа к нему никогда не зарастет. Пусть русский язык не оскверняют заимствованные слова, а вы будьте преданы наследию Александра Сергеевича. Хочется пожелать всем поэтам, и юным, и взрослым, вдохновения и признания, а Пушкину оставаться знаменитым не только на столетия, а на тысячелетия. Дети и взрослые от мала до велика пели песни, танцевали, читали стихи любимого всеми поэта. Для всех гостей были организованы игровые площадки, работал открытый микрофон. Воспитанники детской школы искусств рисовали портрет Александра Пушкина, а также иллюстрации из его произведений. Литературное творчество великого русского поэта бесценно. Его произведения объединяют людей всех возрастов, вероисповеданий, национальностей, переводятся на десятки языков мира. И нет никаких сомнений, что еще не одно столетие жители нашей планеты будут чтить и вспоминать Александра Сергеевича Пушкина. Я бы сам в иное время провожал сии шатры. Завтра с первыми лучами ваш исчезнет вольный след. Вы уйдете, но за вами не пойдет уж ваш поэт. Он, бродящий в ночлеге и прогасный луны, позабыл о сельской неге и домашней тиши. В чужбине свято наблюдаю родной обычай старинный, на волю птичку выпускаю при светлом празднике весны. Я стал доступен утешению, на что на Бога мне роптать, когда хоть одному творению я мог свободу даровать. Последняя туча рассеянной бури, одна ты несешься по ясной лазури, одна ты наводишь унылую тень, одна ты печалишь ликующий день. Ты небо недавно кругом облегала, и молния грозно тебя обивала, и ты издавала таинственный гром, и алчную землю поила дождем. Довольно, сокройся, пора миновалась, земля освежилась и буря промчалась, и ветер оскалил листочки древес, тебя со спокойных дюк гонит небес.